ты варить ничего не будешь? Варить? Да. Нет. Бля, мне бывает лучше приварить, нахуй, чем, блядь, ебаться, блядь. Нагревать надо и все. Да. Ну, я начал этим баллончиком маленьким его греть. Я понял, что тут надо вот этим вот резаком вот так сверху. Чуть он не должен краснеть. Чуть немножко таким цвет должен поменять. И поставить, и он оденется хорошо. А так он, видишь, практически одевается, но чуть-чуть не хватает ему. Этот уже, видишь, что с ним. Где у меня? О, закусила его, видишь? Не знаю почему. Говорят то, что когда его устанавливают, надо греть по кругу. А некоторые греют только в двух местах. И именно в этих местах он его и кусает. Вот так надо его. А, точно, его же еще, по-моему, масло надо чуть помазать. Молоточком. Как литой, да? Спасибо огромное, Серега, что я этим баллончиком, наверное, до ночи его грел. Все. Ага, бля. Вот если бы ты не сказал, Тяжелый. я бы его не почувствовал. В одном месте все? Да. Вот. Знаешь почему? Ну, в интернете я видел, мужик рассказывал то, что некоторые, когда ставят его, не греют полностью. Ставят на плиту и греют только в двух местах. Здесь он красный, а здесь он такой, знаешь, ставит его. Отпустили. Да. Он ослабляется, то есть теряет свою. Его отпустили. А вот как мы сейчас... Ну, а так отпустили полностью. Не отпустил ты его, нахуй. Я понимаю. 9 рублей. Нет? Да. Ну, недорого, нормально все. Нормально, сейчас поставлю. Так, ну что он... остыл, все нормально. Ой, что он такой тяжелый, а? Опа! Все, взял. Маленькую, большую. Побольше. Давай. Попал? Да. Еще раз прикинь. Давай. Че уже, блядь, машины перебрался? Анатолий. Сейчас, подожди, надо сторону. А мне кажется, достаточно. Еще разочек. Точно? Да, блядь, да держи нахуй. Давай. Хорош. Держишь? Давай.
Время уже 9 часов вечера. Маховик я установил. Сейчас я занимаюсь коробкой. Почти закончил. Поменял здесь прокладку. Вот тут новая, если видно. Здесь сальник поменял. Вот старый сальник. Сейчас я ее чищу. Вот видите, прям хочу, чтобы она блестела. И после этого я установлю диск и корзину. И еще я купил новый выжимной дизель-техник. Сакс стоит 54 тысяч, а дизель-техник 7300. Вот он. Новый. Ну, потому что я вот посоветовался с соседями здесь на стоянке. Они сказали, что в принципе ты можешь этот установить, этот хороший сакс, но долго он не походит, потому что, видите, слышно, да? Как подшипники друг от друга. О. Может быть он, ну, полгода там, максимум 8 месяцев походил еще и все. Поставлю новый дизель-техник. Опять же, непонятно. Дизель-техник это только упаковщик. А кто производитель, не знаю. Видите, здесь даже, ну, он, во-первых, тяжело крутится, во-вторых, вообще ничего не слышно. Так что сейчас это быстренько надо почистить эту коробку. Внутри тоже, вот я уже начал, там, видите, отличается. И, в принципе, сегодня должен успеть установить диск, корзину и подушки. А уже завтра останется установить только коробку и глушитель. А, еще вот эту вот трубу глушителя, я ее покрасил здесь у нашего соседа в ангаре, потому что, ну, на улице холодно, а у него там тепло. Я ее там внутри покрасил. Может быть, попозже успею и пойду заберу ее, или уже завтра заберу. Так, все, ладно, работаю дальше. А я уже под машиной, вот, установил подушки левые, правые. Прямо сейчас установлю диски, корзину. Сперва хочу вам показать то, что установил новый подшипник фаговский, потому что старый чуть плохой был. Подшипник 748 рублей, по-моему, стоил. Здесь у меня диск, слава богу, в хорошем состоянии. Даже вот если так посмотреть на его рисунок, вообще в идеальном состоянии. Его толщина ровно 1 сантиметр. Так, есть такой направляющий, слава богу. Брат его сделал у токаря где-то год назад, когда он у себя коробку снимал. И теперь благодаря ему можно спокойно установить с первого раза диски и корзину. Сейчас я установлю и покажу. Вот так вот я его засунул прямо туда в подшипник. Теперь надо установить корзину. 2 градуса на улице. И время 11 часов вечера. Точнее 11:08. Все, на сегодня я закончил. В принципе, я все сделал. Осталось только подкатить рохли коробку под машиной, поднять ее и поставить, и все. Завтра, надеюсь, кто-то будет на стоянке, поможет мне, потому что, ну, одному нереально установить коробку. Можно, конечно, но для этого должна хотя бы быть лебедка, это раз. Второе, это вот за что лебедку зацепить? Не за что, видите, что зарев, что ли? Нельзя зарев цеплять. Ну, кто-то будет завтра помогать мне, вот за эту будет крутить, поднимет коробку, я ее воткну, пару болтов быстренько поставлю, и все, в принципе, дальше сам буду все делать. То есть дальше ничего сложного. Все болты надо установить вокруг коробки, да, и потом проводку, там трубку одну соединить, потом что, потом подушки, ну вот эти вот болты на подушке установить. Но все равно кто-то должен мне помогать, потому что одному, ну, неудобно некоторых болтов крутить и заодно и держать неудобно. И в принципе можно будет кардан установить, глушитель. Завтра пойду к Ильясу, к соседу, заберу у него эту трубу глушителя. Ее тоже одному нереально установить, потому что там длинные болты, должен кто-то сверху держать. И я там, допустим, снизу буду крутить эти гайки. Да, короче,
один я не справлюсь. А так, что, все. Коробка готова, чистая, красивая. Уже вилку эту установил. Этот, как он называется, подшипник выжимной тоже поставил. Дизель-техник, прям на нем написано ДТ, дизель-техник. Все, короче, что, до завтра. Сейчас закрою здесь и выключу свет и поеду домой. Так, что дать? Провод вот внизу. Какой провод? На зеркале. Вот этот? Пиздец, 800 рублей. Жестоко, сейчас все подорожало. Так, всем снова привет. Ну что, у меня тут все готово. Осталось только поднять коробку. Спусти ниже чуть-чуть. Давай. Еще ниже. Ты посмотри, чтобы зазор одинаковый был. Всё, О, вот видишь, кто косячил на? Надо было посмотреть, чтобы зазор одинаковый был и сверху, и снизу. Я пошел, Стучи, стучи, давай, давай. Подожди, дай. Два этих. Друзья, всем снова привет. Новый день в Санкт-Петербурге. Время 2 часа дня. Все, манчик на ходу. Сегодня даже успел, сделал рейс по городу. Вот приехал на стоянку, потому что надо вот эту вот трубу глушителя, то, что мне ее сделали, надо ее чуть-чуть переделать, потому что мне не нравится, как она встала. Вчера, ничего не стал снимать. Мы подняли коробку, воткнули ее. Я закрутил все болты по кругу. Установил вот эти вот кронштейны, подключил проводку там, и в принципе все. Сейчас я переоденусь, подниму кабину и покажу вам, почему вот эта вот труба глушителя мне не нравится, как она встала. В принципе, могу его заглушить. По поводу этого звука, то что вот цокает, да, сейчас работает в принципе нормально, мне нравится, прям хорошо работает, да. Компрессор, понятно, что стучит. Как только сбрасывает воздух, как сразу двигатель прям идеально работает. Утром сегодня я завел машину, и вот был этот звук. Пока я, получается, доехал до погрузки, проехал там километров 15, вышел из машины, звук пропал. Вот не знаю, вот почему, кто подскажет. Из-за чего вот на холодный слышно этот звук. Как только становится двигатель теплее, он пропадает. Не знаю. Ладно. Что, заглушу тогда? Все. Сейчас переоденусь, подниму кабину и покажу вам, что там мне не нравится. Ну вот почему буду ее снимать, видите?
Там зазор небольшой. Надо сделать так, чтобы вообще весь выхлоп ушел через трубу, а не в сторону. Все, сейчас буду ее снимать. Ну вот, снял эту трубу. Такая у нее интересная форма. Это все из-за того, что у меня пневмоподвеска. А у кого рессорная подвеска, она идет вот отсюда, сюда вниз и туда в сторону глушителя. И все. А здесь вот прям вот такая вот. И еще, когда я смотрел по ВИН-номеру, да, искал родную, да, трубу, нет таких. Просто тупо нету. И она еще идет из двух частей. Вот такой вот кусочек. Оп. До отсюда. Здесь соединяется. И дальше идет уже в сторону глушителя. Я показал человеку, какая у меня труба стоит. Он посмотрел, говорит, все, сделаю. Вот сделал. Но правда не очень удобно ее туда установить, потому что она цельная. Если взять ее вот так отсюда отрезать, даже можно отсюда, вот так отсюда отрезать. И установить только вот этот кусочек. А потом взять этот кусок, поехать к нему, чтобы он здесь немножко ее расширил, чтобы она оделась сюда. И здесь хомутом ее. И в принципе будет прям очень шикарно. Потому что вот неудобно там. Просто еле-еле одна рука помещается. Ты ее должен держать там. Вот это вот надо ровно выставить. Так и сделаю, короче. Не буду я мучиться. За трубу я заплатил 8000 и 1700 гофра. Это специальная гофра для того, чтобы вот это вот лишнее дребезжение, там, когда заводишь, когда глушишь двигатель. Если, допустим, она будет сильно дребезжать, ее будет вот здесь вот ломать. Вот как это, видите? Все, я тогда прямо сейчас возьму, отрежу ее болгаркой вот отсюда вот. Поставлю ее. Если все в порядке, отсюда больше не будет этот выхлоп и выходить, значит, я ее прям там оставлю. И просто поеду с этим куском, здесь померю, чтобы он мне сделал чуть-чуть больше здесь, одеть на нее. И, соответственно, здесь чуть длиннее. И все, в принципе. И хомут в Евроавто или там где-то в Шушары найду, куплю, может у него есть. Только так, по-другому никак, потому что, даже родная, она идет из двух частей. Так, ладно, все. Беру болгарку в руки и начинаю резать. А на улице уже потемнело, время 9:30. Перед тем, как я поеду домой, хочу вам показать быстренько, что я тут сделал. В принципе, здесь особо нечего вам показывать. Вот, взял, как и говорил, то, что разделил эту трубу глушителя на две части. Одну часть я уже установил. Теперь, получается, она маленькая, удобно ей управлять. И прям я ее установил идеально, вот где стыкуется с горным тормозом. Я уже завел, проверил, все идеально. Насчет второй части. Было в планах поехать в Шушары к этому человеку, кто мне ее сделал. Но у него сегодня какой-то короткий день был. И я хотел уже завтра утром поехать, чтобы он мне сделал. Смотрите, хочу сделать, как раньше было. Чтобы вторая часть трубы оделась на первую. И там установить хомут. И уже у глушителя второй хомут. И хотел, чтобы он мне сделал там другой кусок трубы диаметром побольше заварил, чтобы одеть на нее и хомутом ее зажать, и все. Но сегодня у него короткий день, как я уже сказал, а завтра он пока не знает, будет работать, не будет. А завтра я должен поехать в Петрозаводск. И поэтому пришлось самому придумать, сделать. Смотрите, что у меня. Это вот для того, чтобы послушать, что там у меня скрипит. Так что завтра буду заводить и буду слушать. Наверное, что-то будет понятно завтра. Посмотрим. А так, вот она труба. Я уже ее снова покрасил. Смотрите, здесь диаметр чуть больше, чем. То есть вот эта вот часть оденется на ту, которая сейчас там стоит. А здесь я болгаркой вот так вот сделаю пару этих разрезов для того, чтобы сюда одеть хомут. Завтра куплю хомут хороший. И зажмется она. Здесь уже опять другой диаметр. Опять заварили другую трубу, чтобы уже вошла в глушитель. Как-то вот так. Брат мне помог. Спасибо ему огромное. Все. Завтра с утра. С утра завтра надо поехать в Шушары, купить хомут.
90, да. Диаметр 90. И после этого приеду на стоянку, установлю эту трубу, сниму автономку и поеду в шар на грузовике. Что-то автономка у меня, этот планар, перестала работать. Надо отдать, чтобы ее проверили. И после этого, после того, как мне автономку сделают, поеду на погрузку буду грузиться на Петрозаводск. И еще завтра проверю все болты там на кардане, там на коробке, там все это проверю. Ну так, надо проверять обязательно. И в принципе все, поеду в Петрозаводск. Ну что, пора ехать домой. Уже поздно. Все, давайте, до завтра.